Коллектив, всех приветствую. В очередной раз поехал я добывать остатки лесотяги. Ну, короче, у меня беда. Беда, друзья. Двигатель, похоже, сказал, что все, хватит. Короче, пропало давление. Пропало давление, появился какой-то шум, типа как стук. Короче, возможно, вкладыш где-то провернуло. Сейчас заведем, посмотрим. На малых оборотах еще не так слышно. В общем, лампочка горит. Да, слышно какой-то стук. Особенно, когда оборотов добавляю. Не знаю, доеду ли до дому-то. Я тут совсем недалеко отъехал, так что не знаю, доеду ли до дому-то. Давление вообще 0. Даже стрелка не шевелится. Беда. Тихонечко по задним улицам поеду. Не знаю, может, доедет до дома-то своим ходом. Уже только что замена коленвала. Больше его тут ничего не спасет, этот мотор. Так, ребят, доехал до дому. В двигателе что-то бренчит. Давление 0. Да уж дела. Мало после моей переборки он походил. Да, я так, в общем-то, особо-то я и не надеялся, что он там будет долго ездить. Потому как знал, что это был не ремонт, а так временное решение проблемы. Короче, друзья, думаю, надо двигатель искать на него целиком, полностью. Свой тут капиталить тоже смысл. Он везет плохо, двигатель тяги не хватает. Да и вообще как бы. Ладно, что тут. Конечно, я расстроился, друзья, но ну ладно, что поделаешь. Сейчас что буду, наверное, тот восстанавливать. Опять будем восстанавливать пятнистого. Перекидывать опять резину на тот УАЗик, с этого на тот. Перекидывать генератор. Тут и, блин, да, я расстроился, друзья. Расстроился даже очень. Этот, конечно, с редукторными мостами вообще не сравнится ни с чем. А сейчас, блин, осень, как раз
время наступает такое, знаете, друзья. Вот сейчас уже комары, мухи сейчас пропадут. Надо бы по лесам бы поездить, металл поискать. И что-то я куда на том УАЗике поеду. Далеко я на нем не уеду. А этот ведь у нас пер как танк. Двигатель с того на этот переставлять. Тоже что-то я особо не это самое. Ну, нету у меня желания огромного менять местами двигателя. Там тоже двигатель-то так себе. Ну как так себе, давление там тоже не очень. Ладно, подумаем, придумаем что-нибудь. Ладно, что ж, друзья, принимаю пока решение ставить на ход тот УАЗик второй. Ну а этот уж по ходу дела будем думать, что тут сольем масло, посмотрим, стружка там или что. Да все равно тут надо вскрывать поддон, смотреть. По идее это. Так что, ладно, разберемся. Так, друзья, скинул я с него 500 сафари, поставил 510. Зима придет, опять придется переобуваться. Тот у вас ставить на эти колеса, потому как эта резина зимой едет лучше, чем та. Так, ну что, сейчас буду обувать этот гиену пятнистую. Оживлять будем ее. Движок стучит вообще капитально. Короче, 100% там или вкладыш провернула, или еще что-нибудь такое. Для оживления пятнистой гиены нам потребуется вот этот генератор. Также, наверное, отсюда же скручу, пока не буду покупать потом, если что-то. Скручу отсюда же датчик аварийного давления масла, короче, который на лампочку идет. На том нету. Ну там не работал, как сломан был. Так что отсюда тоже открутим. Также генератор этот туда переставлю. Ну и что тут еще? Аккумулятор снять. Провода на лебедку или эти поставлю, или другие буду химичить, посмотрим. Так что, ладно. Блин, как заколебали эти пустолайки у соседей. То есть снимать вообще нереально.
УАЗ, когда давно стоит, долго стоит, ему нужно заливать в карбюратор бензин, потому как можно не завести иначе. А бензонасосом он не накачивает, почему-то тут как бы сделана обратка, и обратка-то воткнута, короче, перед бензонасосом, получается, и он тут по кругу как-то, короче, воздух гоняет, не закачивает, пока не запустишь его. Так что сейчас сюда в жиклеры заливаю бензинчику немножко. Бензин. Ну и все, и запускаю потом. А потом он нормально уже запускается. Вот когда долго стоит, чтобы оживить его, надо в карбюратор бензину налить. И все, там камеры теперь полная. Теперь он сразу запустится. Так, ну что, я все сделал, друзья. Пробую запускать. Так, ну вот о чем я и говорил. Не качает ни хрена, блин. Так, бензонасос накачалось сейчас. Так, друзья, УАЗ я практически подготовил, оживил, все собрал. В этот УАЗик у нас традиционно перекочевал мой ящичек. Там с различной мелочевочкой, приблудами всякими. Так, ну зипов понапихал по дверям, аптечку обязательно. Это у меня всегда с собой, цепи, тросы запасные. Все вот так вот, друзья. Ладно, что ж, не унываем. Как-нибудь старичка мы подлечим. Он у нас опять ранен. Но он, друзья, еще пока не убит. Так что старичка подлечу, надеюсь. Надеюсь также на вашу помощь. Кто хочет помочь, контакты, ссылки, реквизиты в описании будут. Так что, друзья, давайте на этом. Всем удачи, всем пока. Счастья, здоровья и до новых встреч.